Так, сейчас буду пытаться завести. Пока горит одна лампочка, что там дверь открыта, значит батарейка в каком-то виде работает. А, так, стоп, забыл эту зарядку подцепить. Сейчас я твою эту херню на всякий случай тоже цепану. Потому что хер ее знает, вдруг пригодится. Значит, ты говоришь, что ее надо вот так, да? Сейчас, где тут болт? Болт. Где тут болты-то, господи, на раме? Нужен хороший болт. Херовый болт. Этот может быть. О, искрит. Нормально. Ладно, есть контакт, видимо. Так, этот улыбается. Сейчас попробую. Так, лампочки зажглись. Андрюха советовал послушать, работает ли топливный насос. Хер знает, ничего не слышно. Тут, правда, грузовик недалеко шумит. Не слышу. Ладно, буду пытаться завести. Андрюха говорил, что если просто сжигание повернуть, то можно услышать, как загудел масляный насос слегка. Так. Как-то так.